Выглядит таким образом, что сначала все-таки нечто полетит из Москвы в сторону Нью-Йорка. Почему? почему а именно почему? в сторону Нью-Йорка. То есть, Это вы все остальные. -Йорка, все предыдущие ступеньки да, вы да, нет, Нет, мы же, на... нет, ну мы же начали чем же с... с прогноза по Москве и Нью-Йорку. Да. Да. Достаточно бессмысленно тогда о чем-либо сейчас говорить. Я могу понять американцев, которые моделируют всякие ситуации, потому что американцам есть что терять. А вы, вы не можете смоделировать американцев? Смотрите, Никак, вот, да? никакой Запад, никакой удар ядерный первым не нанесет в тысячный раз говорю. Откуда у вас это уверенность? И... Абсолютно Откуда у вас уверенность? Обоснуйте. Вот, а, посмотрим. Понимаете, вот вы тут а, сказали по поводу того, что дразнят медведя палкой. Так. Вот а, они действительно дразнят медведя палкой? Медведя либо убивают либо вообще не начинают эту историю. Ну, правильно, но они, как бы, у вот, них нет опыта уже. Значит, если э, Россия наносит удар по центру Киева, кстати говоря, не впервые уже при отступлении Киев один раз был взорван, ему не привыкать к Киеву. А, кроме орешников, хвалевало Путина еще одно питание. Безпека життя 45-го и вночась 47-го президента Соединенных Штатов Америки Дональда Трампа, на якого, нагадаю, влитку сдиснили замах. Уже больше всего, да, как бы... Поразило даже не то, что, что в отношении Трампа применялись абсолютно не цивилизованные средства борьбы, абсолютно цивилизованные, ну, вплоть до попытки убийства, причем неоднократного. Кстати говоря, на мой взгляд, и сейчас он не в безопасности. Ну, к сожалению, в истории Соединенных Да, здесь, а что? В, истории Соединенных Штатов были всякие разные случаи. Поэтому, ну, я думаю, что человек умный, уже, я уже надеюсь, и осторожный, понимает все это. Но меня все больше поразило, что в ходе вот нападок на него, в ходе борьбы с ним, не только его самого подвергали там, уни унизительным необоснованным процедурам, судебным, обвинениям і так далі, но осуществляли нападки на членов його сім'ї, на дітей. У нас бандити так не делают. Бандити, можливо, так не вчиняють, а ось Федеральна служба безпеки цілком. А російський режим справді гуманніший. Просто маринують в колоніях і згодом тромби відриваються на прогулянках. Але давайте повернемося до другої наболілої проблеми: на РФ курсу рубля, за яку довелося також віддаватися Это связано не, не только с инфляционными процессами, это связано и с платежами в бюджет, это связано с ценами на нефть. Это много очень много фак очень много факторов сезонного характера. Поэтому в целом, на мой взгляд, ситуация под контролем и чего-то каких-то оснований для как сказать для паники уж точно совершенно нет. Ну да и, и в нашей стране да и в сусідніх сторонах процеси ні порости, ноні під контролем. Ну, перші фактори бодай, ще правдоподібні, але щоб курс національної валюти був настільки прив'язаний до пори року сезону, справді банкіри та економісти нерідко пояснюють девальвацію, вживаючи словосполучення сезонний характер. Але схоже, що в голові Путіна курс рубля – це як овочі із фруктами, врідко дешево. А взимку, коли все доводиться вирощувати у парниках або перекривати дефіцит із-за кордону. помитное здорощение. Мы раньше продавали товар, который стоил 1 доллар. А получали за него 32 рубля. Мы продали товар, но деньги приходят в рублях, 32 рубля получили. А теперь товар продали на рубль, а получили 45. До слова не панікують як і Путін і вуздумі, там взагалі рубль найміцніша валюта на планеті. І ці всі ваші коливання тимчасові фінансова аналітика, на яку заслуговують росіяни від лідера ЛДПР, російського Гарві Ванштейна Леоніда Слуцкого. Рубль – самая твердо валюта. Вот. Упал, то бувають ситуации, в тому непростому світі, в якому ми сьогодні живемо. І сьогодні... Страна находится в не самой простой ситуации, но неизменно из всех ситуаций и проблем выйдет победителем. Так что удачи нашему Центральному банку и будем всячески поддерживать его стабилизацией курса рубля. Вот так. А пока прекратили продажу валюты, сейчас только последний... Правильно сделали, но надо стабилизировать сначала рубль. Рецепт зміцнення валюти досить простий. Прибрати з купюри три нулі і маємо один в один до долара. І зауважте, Слуцький стверджує, що рубль – найтвердіша валюта, а не найміцніша. В цілому має рацію: Рубль – дерев'яний цілком собі твердий. Рубль – саме тверда валюта. Вот. І загалом хвилюватися про лотеріату не варто, бо курс долара взагалі не вплине на вартість продуктового кошика. Пояснює депутат Держдуми Журова. Будет странно, если это отразится на ценах. Как молоко может подорожать из-за того, что доллар вырос? Думаю, простому народу все равно на это. У него никогда долларов не было? Никто их в глаза не видел.